года. Все были там женщины, это, ну кто, старые, молодые, маленькие, копали. И им дали потом награды за оборону Владикавказа. Ой, Орджоникидзе назывались их награды. Они не боевые были, но они тыловые награды были. И вот там, где Теренпур, там вот окопы даже видно, вот так они идут, вот так вот, с какими-то этими рельефами. Там еще, ну, я помню, было заметно сильно окопные эти. Испещрено было. Ну, кто не замечает, тот не заметит, а я замечала это. И потом я слышала об этом, что там сильно копали тоже. Не знали же, на каком месте придется их останавливать вообще. Потом. На выездах из города везде копали. Ну, в город они, по-моему, не вошли. Через некоторое время их дальше стали выбивать из Моздока, из этого Егорского района. Мне кажется, они, если не полный год, то долго, много месяцев они в Егорском районе и в Моздоке находились. Это их там были кандидатуры, они там уже жили. Они думали уже Орджоникидзе возьмут. Ну все пошло не в эту сторону.